אוקיי. חרשו, שלום לכולם. פרוש לרס מיוצ'ילי קק צר כוזר הברשה עצק פילוסוף. אמי גברי לי יתום שתו פילוסוף גברית, פילוסוף גברית שתו מיר ויצ'ני. פטמושת ימו עוד שינסלוז'נה נאיטי טוצ'קה נצ'אלה. קק נצ'ינה עצה דברן ימיר סנול נולה יבדרוק מיר. מי שזניים שתו לובוי וישבנה שבמיר ימי צוויו פריצ'ינה. ותהיה זקון חוק שימור החומר, זקון סחרני עצם מטריה, תויסט, לובו יביש מתברים עד שבות הדרוגוי, יקק את הנצ'ינה את הסלוז'נה, את הרס, ופתריך שתו בולשת השווה אז'נת ליצ'ה, את נשניה פרות שסטווה, קק סבישני רזגבר וצנמה, סנמי, ואת נשניה נבלודיניה סבישני ונס, קק סבישני ורבידית נס, ימובז'נה שתו מדילים. גברית פילוסף און נס נבידית, ימו את הנפסי רבנו, און תבריל מיר, נו מי לודיה, נשה ופוט בית בול שאומניר, הסביבת נשה צ'יסטית נשה צ'לווית שסיכת שסטווד לטבוש טובו. מגליבי וצ'יצה בולשר, הסביבת נשב רזום, קקבולשת שלווק, רזביבה את צבוי אינטלקט, צבוי פוטנציאל, תקון בולשת פרבידניק, תקון בולשת וטוי, יבוא צ'יסטי דושה פטמושת און זנימה את סטולקה רזום, יפאתם און צ'סטה מושת גברית בודושה, פטמושתא און דותקוי סיפני צ'יסטי יבו סירצה אי רזביבה את צבוי און סלישת גלסה את זבנוטרי כגבותא את הפררות שסטווה נו נסם דילה את האון סם אתא רליגיה ופילוסופו יפאתמו צ'לווה כמו זאת פרידומת רליגיה ככוי חודשית סמבז'נה שתו אתא פמגה את ימו ולסווית נדיבו תילה נדיבות של אביצ'יסקי קאצ'ס ונדיבו פסי נצ'אלה פסי טלנט רליגיה פמגה את ימו איבצ'יסטי סירצה און מוז'ת סלוז'ית יבוא רזום יבוא אינטלקט את הפחושת שותנתות נסם דילה פילוסוף פסטאבית של אבק סירידינקה ניבוג, בוג זיס נינה חודיצה, פדנימה עצת של אבק וירך, כגדאון רזביבה את צבוי אינטלקט. צ'יסטי סירצה, צ'יסטי נמיריניה, רזביבת אינטלקט. את הפילוסוף. כאן ישנה, איכת מיוז'ס קזל, לצער כוזר את הנידה סטטצ'נה, צער כוזר אישית פרבל נדיסטווה. און שחרוש און חודשי די לדברו, און חודשי די לתחרוש דילה, און חודשי די לתפרבל נפוט. ניפרבל נפוט כתור ימו קז'צה, הפרבל נפוט כתור הנה פרבל נא. תויסט, יסי את הפרבל נפוט כתור ימו קז'צה תגדה, וניבו עוד שין, עוד שין חרושן אמרינה, את הפרבלנה קאצ'סטווה, את פרבלנה פוט קטור ימו קאז'צה, את העוד שין חרושן אמרינה, פטמושת ימו קאז'צה, לצר כוזרת הנידה סטאצ'נה, היא את האקסיומה קטור רבי יהודה הלוויב יבוא קניגי ישוס נצ'אלה, שתו ביווית איסטינה, שתו ביווית פרבלנה דרוג. נדסטצ'נה שתו יחצי לדיל את פרבלנה. היסט אובייקטיבנה פרבלנה פוט. היא את האיש את צר כוזר. היא את הצ'לווק נימוז'ת דסטיגת סם. הימו נדה פצקסקה. ימו נדה
что ангел пришел, как тот ангел в сон, ангел пришел, сказал, Всевышний пришел, сказал, кто-то подсказывает меня, какой правильный путь. Это что говорит царь Кузар во второй абзац. И поэтому во второй абзац он обращается, он дальше, он обращается, не во второй, четвертый он обращается к мусульманин и христианин. Это два религии разные, два религии, которые имеют связь с Всевышним, которые имеют религия, которая говорит, у нас есть правильный путь, Бог нам пришел и сказал правильный путь. Но он начинает интересно во второй абзац, он говорит, почему меня недостаточно хорошее намерение? Почему надо правильный путь? Почему намерение недостаточно? Давай читаем, кто у нас может читать? Кто готов? Злата, включите, пожалуйста, свой микрофон, у вас не слышу. Включила, извините. Okay. Да? Да, Злата. Да, покажи, с какого места. Сказал ему Кузари? Да. Сказал ему Кузари, твои слова и верны, и убедительны, но они меня не удовлетворяют. Мне известно, что душа моя чиста, а поступки честны, как того желает Господь. И все же ответом мне было, что эти поступки ему не угодны, хотя угодны намерения, движущие ими. И несомненно, что должен быть образ действий истинный по существу своему, а не вследствие наших мыслей. Если это не так, то почему христиане и мусульмане, поделив между собой весь мир, воюют друг с другом, хотя те и другие чистым сердцем служат Богу? Продолжать? Да, до конца. И среди них есть отшельники, уединяющиеся в поисках совершенства. Все они постятся и молятся, и вслед за этим идут убивать, веря, что это убийство – великое благочестие, которое приближает их к Богу, да будет он благословен. И каждый верит, что ему следует за это райское блаженство. Поверить и тем, и другим разум не позволяет. То есть хорошее намерение – это недостаточно. Философ говорил, самое важное, что я могу выбирать себе религию. Самое важное, что у меня чистое намерение, власть над твоей материальность, власть над твои человеческие качества. Это меня помогает развивать мой интеллект. А какие службы не имеют значения? Говорит царь Кузар, это невозможно. Потому что мы видим, что хорошее намерение, как есть пословица, это иногда путь в ад. Хорошее намерение иногда противоречит друг другу. То есть христиане могут в хорошее намерение, то есть хорошее намерение это научить весь мир, вера в один Бог, через это убить все, которые не верят в христианство. Они считают, что это заповедь. Почему заповедь? Потому что через это они делают добро других, которые надо их научить. И, ну, философы сказали, что не имеет значения, какой религия выбирает. Самое важное чистое сердце. Но на самом деле, смотреть на мир, люди, которые на самом деле хорошие люди, очень хорошие, чистое сердце, ищут себя хороший путь, они могут дойти до самого ужасного поступка.
Мы видим, как в имя Бога люди убивают друг друга. Это пример, который здесь царь Кузар давал. Но не только это. Ради хорошего намерения человек может только натворить. Потому что у него здесь мнение неправильно. Потому что он выбрал не тот адрес, который захотел. Мы прекрасно знаем, что много людей, которые дают деньги для бедного араба, который страдает там в секторе Газа, на самом деле это деньги идут к бомбе. Значит, то, что они со всеми душа жертвовали деньги, это достаточно? Неважно, какое действие? Конечно, нет. Человек должен и выбирать правильные поступки. Недостаточно хорошее намерение. Очень четко надо знать, что мы делаем. В нашем мире мы прекрасно знаем, что если я хочу звонить кому-то, и я очень хочу звонить ему, со всего сердца хочу ему позвонить, поздравить на день рождения. У меня намерение очень хорошее. Но я нажму не тот номер, а более-менее, потому что какая разница, какое действие. Я же хочу ему посылать мою любовь через звонок. Какая разница, какой нажимать. И попаду не туда. И намеренно остались у меня в сердце, но не реализовалось в ничего. И это может быть один делит одно, а другой ровно наоборот. И все очень хотели быть хорошим. А разница между ложь и истина это иногда знание. То есть надо, чтобы кто-то меня сказал, в какой путь меня надо идти. И кто мой, а человек сам не всегда все знает. Обычно нет. То есть Раби Иуда Алеви говорит, без подсказки, какой правильный путь, мы можем с очень хорошим намерением делать ровно наоборот. После этого приходит царь Кузар спросить и христиане, и мусульмане. Я долго подумала читать это или прыгать дальше к евреи, потому что это нам интересно. И потому что все, что царь Кузар, все, что Раби Иуда Леви хотел бы сказать про христиане и мусульмане, это два очень важных вещей. Первое, что обязательно пророчество. То есть и христиане, и мусульмане верят в то, что Всевышний обращается к Моше Рабейну, что Всевышний обращался к Аврааму, Ицхаку и Якову. То есть в наше Тора, творение мира. И христиане, и мусульмане пришли после иудаизма. И они принимают нашего Тора как истину. Ну, мусульмане это не совсем так. Христиане это точно так. Мусульмане не совсем так, потому что у них Тора, она чуть-чуть другая. У них Ишмаэль там главный. Но то, что Всевышний творил мир и обращался к Аврааму, и говорил с нами, и мусульмане, и христиане говорят, что это ясно, что это известно, и что это истина. Оба верят в то, что Всевышний творил мир в шесть дней творения. Оба верят, что в Адам, потом Ноах и так далее. Оба верят в то, что Всевышний может наказать и давать награда, относится к милосердию и христиане, и мусульмане.
И после это вопрос, который им дает царь Кузар, почему это ему не нравится, почему он не чувствует, что это ему подходит. В два разных вещей. Во-первых, он говорит, если все начинается с того, что Бог говорит с человеком, почему он не говорил со мной? Если он говорил через мусульмане, он же обращался к нему на арабский. То есть не ко мне. Со мной он не разговаривает. Он разговаривает с мусульманами. Почему я должен принимать ислама, если он не разговаривает со мной? Ислам говорит, что Всевышний обращается к Мухаммад и сказал ему передать ислам на весь мир. А потом христиане говорят, что Всевышний через Иисус тоже это давал для весь мир. Там еще сложнее. Там он Бог же. И для всех мир спрашивает. Говорит царь Кузар, для этого мне нужны доказательства. Во-первых, доказательство, что Всевышний может вообще появляться в нашем мире. Во-вторых, почему он не говорит со мной? Почему он не говорит со мной в мой язык, в мой, что я могу это понимать и принимать? Это не мое. Значит, если оба говорят, что есть пророчество, давайте пойду к источнику. А источник это иудаизм. Они же оба полагаются и говорят, это же известно, что Всевышний обращается к человеку. Это же известно, что Всевышний творил мир шестни творения. Это же известно. Если это известно, тогда пойду посмотреть откуда, потому что для меня это неизвестно. Я это не понимаю. Я это не слышал от Бога. Я это не знаю. Если все на основе иудаизма, пойду я к истине, к источнику. И посмотрю, откуда все начинается. Почему? Потому что я хочу доказательства, что Всевышний обращается к человеку. Доказательство, что Всевышний видит нас, говорит со мной, находится здесь. Это для меня вообще непонятно, говорит царь Кузар. И поскольку, когда он спросит вопросы христианин и мусульманин, они оба приходит доказательство у иудаизма, он хочет спросить источник. Я хочу сейчас, Натан, я хочу идти к десятому. Это был второй, я хочу идти к десятому. Натан, с нами? Да, да. Если можно к десятому, это был второй, я хочу прыгать. На десятый источник. Это третий, четвертый, да, дальше. Шестой, седьмой, восьмой, девятый, и сейчас вот, десятый. Спасибо. Да. Злата, ты можешь нам читать? Могу. С Божьей помощью. Сказал Кузари, видимо, я должен обратиться к евреям. Ведь они остатки израильского племени, и я вижу уже, что любое доказательство любой религии
о том, что есть на земле божественное учение, приводят именно к ним. После этого он пригласил к себе одного из еврейских мудрецов и попросил его рассказать о вере евреев. Да, я хочу сказать в скобках, почему он называет их остатки израильской племени? Почему не называет их еврейского народа? Что это за остатки? И надо понимать, что как еврейский народ выглядит в изгнании, это, во-первых, позор. И поэтому царь Кузар не обратился к еврейский народ сначала. Он говорит, они выглядят вот так ужасно, они живут ужасно, они выглядят как остатки племени. Не может быть, что там истина. На самом деле это сквернение имя Всевышнего, когда видно, как еврейский народ находился в изгнании. Почему я говорю, находился в изгнании в прошедшее время, а мы где находимся? Поскольку сейчас у нас государство Израиль и независимости. То есть после независимости еврейский народ в процесс, активный в процесс геула. Уже еврейский народ горд. Не может с гордыня прийти везде в мире и говорить, я еврей. Откуда у нас, почему мы не выглядим как остатки племени? Потому что мы стоим на ноги. Потому что у нас есть гордость в том, что мы часть еврейского народа. Неважно, где мы находимся. Но это было в скобках. Он так их называет, потому что они на самом деле очень плохо выглядят. Ну, и поэтому он не обратился к ним изначально. Но все-таки, если и христиане, и мусульмане приводят на любой его вопрос доказательства из иудаизма, доказательства о божественном, о отношении Всевышнего к нам, о наблюдении, поэтому он приходит и спрашивает, он не начинает с вопроса, а он спросил ему, расскажи о вере. Да, и ответ. Да, Злата. Сказал ему Раби, мы верим в Бога Авраама, Исаака и Якова, который вывел сынов Израиля из Египта силой знамений и чудес, который питал их в пустыне и даровал им страну после чудесного перехода Иордана, который послал Моисей с миссией Торы, продолженной многими пророками, возвещающими Тору и учившими о вознаграждении, ожидающим тех, кто соблюдает ее, и о каре, грозящей тем, кто ее нарушает. Мы верим во все, что написано в Торе, а это охватывает бесчисленное множество вопросов. Да. Что здесь не хватает? Что не хватает здесь? Причина рассеивания. Да. Ну что-то еще раньше. Если я бы... Что? Не говорится, что Творец создал мир. Да. Начала. Если меня спросили, что я верю, я бы начинала, я верю в Бога, который творил мир. А потом начинает говорить Авраам, Ицхак, Яков, выход из Египта и так далее. То есть он спросил о вере, о Богу, о ответ еврейского народа. Вопрос был о Боге, не еврейского народа. Здесь по коротким он ему сказал, Авраам, Ицхак, Яков, выход из Египта, земля Израиль и так далее, Ярден, чудес, пророк. Он рассказывает про еврейского народа. А спросили вообще не об этом. Натан, можно, что мы не видели текст, что я чуть-чуть вижу людей?
А то мне сложно. Он не с нами сейчас. Если можно убрать текст, было бы лучше. А то я видела вас. То есть, и это, конечно, вопрос очень, очень большой вопрос. Статер, это тот же вопрос, который можно спросить о Моше Рабейну, о Всевышнем, когда начинается 10 заповедей, церемония дарования Тора, приходит Моше и говорит, Всевышний, и говорит 10 заповедей. Первый заповед это «Анухи Ашем Элокеха Ашер Оцетиха Мерец Мицраим». Я Бог, который вывел вас из Египта. Так Всевышний обращается к еврейскому народу. Когда Моше Рабейну приходит к Паро, что он говорит ему? Я даже не помню сейчас слова. Ну, он приходит и говорит, я Бог, который творил мир. Бог, который творил мир, меня посылал. Я не помню точно, но думаю, что нет. Здесь тоже, когда спросили рабы о Торе, о религии, он говорит, я верю в Бога Авраам, Ицхак и Яков. Он не говорит, я верю в Бог, который творил мир. Как христиане начали, мусульмане начали. Бог, который творил мир. Это больше логично, потому что мы начинаем сначала. Не начинаем с серединки. И поэтому для царя Кузар это тоже очень не понравилось. Но ответ мы потом будем читать ответ. Но ответ очень простой. Откуда мы знаем, что Всевышний творил мир? Кто там был? Кто видел? Кто нам может сказать, что это на самом деле так и было? Откуда мы вообще знаем, что Всевышний творил мир? Откуда вы знаете? Вы вообще знаете, что Всевышний творил мир? А? Откуда мы знаем? Что? Устная Тора. Устная Тора. Даже не устная. Письменная Тора. Откуда я знаю, что Всевышний творил мир? Я читала это в Тора. Правильно? Да. Я читаю Тора. И Тора там написано, בראשית ברא אלוקים, את השמיים ואת הארץ, там рассказывается, שיש нетворения. התורה מכגדה פלוצ'ילי. תורה מפלוצ'ילי נגרה סיני. так что откуда у нас, что Всевышний творил мир? Потому что Всевышний нам сказал. То есть точка начала это не творение мира. Точка начала нашей религии для нас это когда Всевышний обращается к нам. И тогда мы узнали, что Он и творил мир. То есть когда все начинается, Авраам, Ицхак, Яков, а потом выход из Египта. Потому что когда Всевышний говорит с еврейским народом во время выхода из Египта, он им сказал, что он творил мир. Когда Всевышний приходит к ним, когда он хочет их спасти в Египет, он им говорит, я Бог Авраам, Ицхак и Яков. Он им не говорит, я Бог, который творил мир. Потому что они же Авраам знают, они Ицхак знают, אני יעקב знает. Откуда אני знает? אם родители рассказали. Это не так далеко. Ну вот я про эту устную Тору говорила, именно про это. Да. Откуда мы знаем? Потому что нас учили. Учили Тора. То есть мы это все
получаем от времени, когда у нас есть связь. Когда Всевышний творил мир, никого там не было. До шестой день. И никто не мог нам это сказать, передать. Там нет ни одного человека, который сказал его сын, ты знаешь, я видел, Всевышний творил мир. А потом этого сын рассказал внуку, знаешь, мой папа видел, Всевышний творил мир. А потом правнук, я это знаю, это не так давно. У нас нет этой цепочки. Но когда Всевышний приходит к еврейскому народу и говорит, я Бог, он говорит, я Бог, которого вы видели в чудеса, выход из Египта. Я Бог, который обращался к Аврааму. Авраам, который рассказал это Ицхак, рассказал это Яков, и они передали. Это у нас точка начала. Связь. Напоминаю, царь Кузар в его сон, сон начинается со связи с ангел. Ангел ему приходит и говорит. Мы ищем эту связь, что кто-то нам сказал, что мы чувствовали, что Бог с нами разговаривает. Авраам ему Всевышний рассказал сам. Авраам, во всем мидраше, который мы можем учить, Авраам ищет Бог сам. Он родился, его отец Терах не рассказал о Боге. Он рассказал о идоле, у него там целый магазин идолы был. А сам Авраам искал, учился, искал, искал. И как написано в Мидраш, что и цица лавбал абира, то есть заглянул, и пришел Бог, и ему говорил. Иди, земля твоя и так далее. То есть был связь. Тора у нас дает прямой связь со Всевышним. И после этого мы можем говорить, да, мы знаем, что Всевышний творил мир. Откуда? В Тора. Прямое письмо от Всевышнего. Всевышний нам, он сказал, то есть все, что здесь написано, Бог Авраам, Ицхак и Яков, который вывел еврейского народа из Египет, чудеса, кормил их в пустыне, давал нам Тора через море, Ярден и так далее. И столько пророк, которые говорили нам о награде и наказании. Откуда мы знаем? И очень длинный это все. Много вопросов, много длины, которые надо учиться. Откуда нам это все? Откуда нам знать, что есть прямой связь со Всевышним? Награда и наказание – это и есть прямой связь. Я что-то делаю, он это видит, потом награждает. И потом я еще раз делаю что-то хорошее, еще раз будет награда. Еврейский народ хорошо себя ведет, будет дожди, будет мир, будет урожай и так далее. Или даже если говорится здесь о награде и наказании когда-то в будущее время. Откуда нам знать, что есть это, что я молюсь, он меня слышит? Откуда? А то, что у нас есть Тора в руках. Тора это и есть связь со Всевышним. Кто нам сказал, кто нам писал? Устная Тора – это тоже связь. Через мудрецы, через мудрость Всевышний давал пророку, потом Моше Рабейну получил устную Тора, научил там Йошуа, потом старейшин, потом люди Великого Собрания и так далее, до нашего времени. То есть мы верим в награду и наказание, потому что нам это сказали пророки.
Это что говорит Раби Иуда Леви. Это первый ответ. Дальше. Натан, можно 12 час? Да. Да. Сказал Кузари, я не собирался спрашивать евреев, ибо знал, что из-за жалкого своего положения они забыли о прошлом, а унижение и нищета не позволяют им возвыситься нравственно. А ведь именно ты, еврей, должен сказать, что ты веришь в Творца и его провидение, в того, кто сотворил этот мир и поддерживает его существование, и в другие божественные атрибуты, ясные каждому, кто обладает верой, кто стремится к истине и ищет уподобление Творцу в его справедливости и мудрости. Да, это что мы сказали. Ты должен бы сказать, что я верю в Всевышний, который творил мир, поставил мир, владеет мир. И каждый, который имеет какую-то религию, который верит в один Бог, должен начинать с точки начала. Должен сказать, что я хочу приблизиться к Творец, который творил мир. Хочу прийти, учиться от его праведности, от его мудрости. Да, дальше. Сказал Раби, ты говоришь о религии, основанной на разуме и логических рассуждениях, но она открыта сомнением. Спроси философов, и ты увидишь, что они не смогли прийти к единому мнению какой-либо определенной религии. Все это измышления, часть из которых действительно имеет обоснование, другие же лишь удовлетворяют разум, третьи его не удовлетворяют и тем более не в состоянии что-либо доказать. То есть, что он здесь говорит? Если мы начинаем говорить наша вера и понимание, то, что произошло до связи Всевышнего с нами, тогда нет два люди, которые имеют одного мнения. Даже сейчас, не даже сейчас, в нашего поколения есть же и прошлое поколение, позапрошлое поколение, ученые наук, которые спрашивают, как начинается мир, как Всевышний творил мир, или как природа сама по себе творила, какой причина нашего мира, поскольку там не был ни один из нас, если они пытаются найти доказательства, как было творение мира, они не могут согласиться на одно путь. Есть большой спор, как начиналось мир. Потому что любое доказательство, которое мы доказываем, начинается с какой-то аксиома. Это я вам говорю как учительница математика. Наша математика сегодня начинается о несколько аксиом, которые их нельзя доказать. И после аксиома начинаем доказать. Но если начало аксиома было другая, мы доказали совсем другие вещи. То есть, если ты хочешь начинать с творения мира, ты все равно основа у тебя на вера. Ты должен верить в чего-то. Как он сказал про философы. Философы выбрали. Выбрали, это был выбор. Верить в то, что мир вечный. Они могли бы верить в то, что мир начинался вдруг. И то очень тяжело представить.
Мир начинался вдруг или мир вечный? И то тяжело представить. Точка начала мир очень тяжело представить. В это надо верить. Философы выбрали верить в то, что мир вечный. Но доказать это и это очень сложно. Сегодня наука верит в то, что мир начинался вдруг. Там большой взрыв. Теория большой взрыв. Ну и то доказать нельзя. Это что он говорит здесь в 13 часть. Религия, которая ее основа, это разум. И доказать все в нашем разуме, она может идти в разные пути. Разум одного человека очень умный, развивается в одной стороне. Разум другой человек развивается совсем в другой стороне. Поэтому говорит о творении мира, это не может быть точка начала. Потому что в точке начала нам надо верить. А доказать это нельзя. Так что откуда мы говорим, что мир начинался вдруг 5784-го, правильно я считала, год, лет? Откуда нам 5700 с лишним лет назад начинался вдруг мир? Откуда? Потому что Всевышний связался с нами и сказал. Без этого мы не могли это знать. Поэтому философы, которые верили в то, что мир вечный, или ученые, которые у них теория, что большой взрыв, они очень умные люди. Очень, может быть, развитие их на ум. Но это всего лишь вера. И вера, за которой на основе разум человек. И там можно доказать дальше и дальше. Есть время дальше. Да, Натан, можно дальше? Да. Дальше, 14. До какого пункта? Да, да, вот. Там все? Да. Сказал Кузари, твои слова евреи убедительнее, чем в начале, и у меня появилось желание продолжить нашу беседу, сказал Раби. Но то, что я вначале сказал, это уже доказательство, так что более нет нужды ни в каких аргументах. И сказал Кузари, то есть как? Сказал Раби, если ты мне позволишь небольшое вступление, я поясню свои слова, ибо вижу, что ты не понял меня и слушаешь с недоверием. Да, дальше, Натан, дальше, 19-е. Сказал Кузари. Сейчас, да, секунду. Да. Лимата. Да, 18-е, извиняюсь. Натан, 18-е. Монесре. Да. Сказал Кузари, начинай, я готов слушать. Сказал Раби. Если бы тебе рассказали, что король Индии необыкновенный человек, заслуживающий восхищения и всяческого уважения, судя по справедливости его подданных, их честности, благородным нравам, царящим в стране, считал ли бы ты себя обязанным преклоняться перед ним
и рассказывать о нем с уважением. Сказал Кузари: «Как я могу быть обязан? Мне неизвестно, с чем связана справедливость индусов. Такова ли их собственная природа? И, может быть, нет у них короля? Или же они справедливы от того, что у них добрый король? А может быть, верно и то, и другое?» Да, давай до суда. Раби Иуда Леви сейчас рассказывает нам какой-то пример. Пример царь Индии. Почему именно Индия? Потому что тогда, в те времена, Индия была самой далекой в мире. Во все света самой далекой. Представляете, что он меня рассказывает? А какие-то народ, который очень хороший, они себя ведет очень хороший. Там у них качество хорошее. И они обращаются друг к другу в очень хорошее поведение. Народ такой идеальный. А теперь вопрос. Если я знаю, что там в Индии есть идеального люди, обязан ли я служить их царь? Спрашивает Раби Иуда Леви. Отвечает царь Кузар, конечно, нет. Во-первых, это не касается меня, что они хорошие. Какой связь со мной с их царь? Это раз. Во-вторых, может быть, у них вообще нет царь, может быть, там демократия. Может быть, они просто хорошие. А может быть, царь злодей ужасный. И все равно этого народа очень хороший. Я же знаю, меня рассказали, я встречался только с людьми из этого города, из этого страны. А люди прекрасны. Но про царь я ничего не знаю. Вот это хочет нам Раби Иуда Леви, что мы бы понимали, мы же встречаем сегодня в мир. Мир прекрасный. Здесь растения, здесь животные, которые выглядят прекрасно. Надо ли служить Богу, который властвует на этого мир, который вокруг нас? Пока нет. То, что мир здесь прекрасный, я ничего не знаю, а Творец. У меня нет никакой связи этого Творец. Он же не для меня же творил здесь все. Я же ничего не знаю о него, как тот народ Индия прекрасный. Я же не знаю, у них вообще царь есть. А вдруг этого мира вокруг не имеет никакой творец? Я же не знаю. И даже если он умеет творец, какой связь ко мне? Он для меня что-то делал хорошее? Нет. Может быть, он ужасный, не дай Бог. А то, что мир прекрасный, это потому, что кто-нибудь другой исправил. Или сам по себе там появился. Может быть, был большой взрыв, а потом так сам по себе появился такой прекрасный мир. Я же могу сказать, что мир прекрасен. Я вижу. Я это вижу моими словами. Красивый мир, прекрасно там растения, животные, еда у меня вкусная. Это все я вижу. Ну, какой связь с этого творец? То есть это пример, который он здесь дает. Прекрасный народ в Индии. Но это меня ничего не обязует. Может быть, я могу сказать, вот, молодец там, если есть там царь,
что у него такой прекрасный народ. Ну, из-за него прекрасный народ или нет, я же не знаю. Да. Натан, можно следующее 21-го? Да. Сказал Раби, ну, если бы к тебе прибыли посланцы короля с дарами из Индии, такими, какие могут быть только в Индии, в королевском дворце, и с ними письмо, им написанное, а среди даров целебные снадобья для исцеления твоих недугов и укрепления здоровья, а также яды и другие средства, с помощью которых ты можешь уничтожить своих врагов, не прибегая к оружию. Могло бы все это обязать тебя по отношению к нему? Сказал Кузари, несомненно, ибо вследствие этого исчезло бы мое первоначальное сомнение в том, есть ли у индусов король. Кроме того, я поверил бы, что влияние его царства и слова распространяются и на меня. То здесь есть два важные вещи. Во-первых, посылали письмо от царя Индии. Это прямое доказательство, что есть там царь. И во-вторых, посылали там и подарки, и лечение, и там оружие, и много всего. То есть связь со мной, касается меня, дает меня другой жизни. Тогда это обязует меня. То, что меня обязует, во-первых, то, что я уверен, что есть Бог, потому что у меня есть письмо от Бога, то есть Тора. И во-вторых, обязует меня, что Он меня помогает. Я не могу сказать, какая у меня разница там есть. Пускай его народ его служит. Потому что это влияет на меня, он дает это меня. Время я вижу уже закончил. Хочу итоги нашего урока. Потому что это самое важное во всей книге Кузари. Это основа. Когда царь Кузар приходит к раввин, спрашивает о иудаизме, Цар Кузар говорит о связи с нами. Не цар Кузар, раввин говорит, а как это связится с нами? Как Всевышний разговаривает с нами? Какие подарки он дал нам? Какое письмо он дал нам? Вот этого связи, которая Всевышний связывается с еврейского народа, это то, что обязует нас служить Всевышнему. И это откуда мы знаем, что Всевышний творил мир. Это откуда мы, во-первых, знаем, нам доказать не надо. Во-вторых, обязуем. Потому что это влияет на нашу жизнь. Он нам дает и дает приказы. И дает награды, и дает подарки, и дает нам образ жизни, и в ответ мы его служим. Конечно, осталось еще очень много вопросов именно по это. Будем продолжать эту же тему в следующий раз. И я еще раз извиняюсь, что я прыгала христианство и мусульманство. Я просто... Во-первых, могу сказать, что я не знаток ислама и не знаток христианства. Я это учила здесь, в книге Кузар, поэтому мы могли бы. Ну, решила это прыгать, потому что вдруг кто-то здесь понимает про христианство больше. Я, это шутка. Но на самом деле... Он приходит к христианству и исламу
для того, чтобы понимать, что они оба позже, после иудаизма. То есть надо прийти к источнику. И источник, источник это иудаизма, они взяли и там мешали, меняли и так далее. Поэтому я бы хотела прийти сразу к иудаизму, потому что это нам больше интересно. Продолжаем эту же тему следующее воскресенье, в следующий раз, потому что надо еще очень много именно про этого часть. Это основа иудаизма. Раби Иуда Леви видит основа в тот связь, который Всевышний связался с нами. Если мы видели, мы слышали, нам доказать нельзя. Вопрос, который для будущего раз, я же не видела. Со мной Всевышний не разговаривал. Может быть, с вами, но я думаю, что с вами тоже нет. Потому что пророчества у нас нету. И поэтому с это надо будет тоже отвечать в следующий раз. Спасибо. Спасибо. Очень непросто. Да. Очень непросто. А, спасибо. Да. Спасибо. Лайла Тов. До свидания. Хорошего.